где-то в Санкт-Петербурге. В ефірі пряма мова, і сьогодні ми будемо говорити про суїциди, адже ця проблема досить гостро стоїть в усьому світі в аспекті психологічного здоров'я нації. Про те, як зберегти населення і не допустити таких випадків, ми будемо говорити з гостями нашої студії. Оксана Іванцова, голова психологічної кризової служби, а також Сніжана Клочко, консультант-психолог центру психотерапії та медичної психології. Вітаю вас! І отже, у нас стоїть досить актуальна тема сегодня. Снежана, будь ласка, питання до вас. На якому місці Сумщина знаходиться из цих випадків? Добрый день. Значит, к сожалению, да, это печальная статистика. Сумская область по всей Украине занимает лидирующую позицию. Причины этого очень сложно назвать. Значит, я работаю с 2000 года и на протяжении 15 лет менялись тенденции в плане возрастном, в плане причин, но уровень в количество всегда действительно оставалось лидирующим. Вот, например, в 2000 году, когда я пересматривала сводки завершенных суицидов, это было массовое самоубийство пенсионеров. Если мы сейчас вспомним, это были 90-е годы, тогда был очень сильный кризис, и ну, просто была ужас женщина 70 лет мужчина 80 лет повешение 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 то есть люди ну как бы и было не за что жить у них был этот социальный кризис экономический очень сильно ну как бы ударил вот непосредственно по этому слою населения если вообще рассмотреть понятие что такое суицид начнем как бы с этого то это добровольное целенаправленное лишение себя жизнью Що такое суть самоубийства? Це коли чоловік убігає від проблем, від каких-то жизненних задач, від боротьби і від рішення, которые, можливо, йому ставить життя, може бути судьба. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, такі проблеми виникають ще в підлітковому або з самого маличку проблеми, коли є передмови для того, що згодом людина буде схильна до таких випадків? Значит, если брать детей то первые как бы мысли о смысле жизни вообще о, о, для чего мы живем возникают у детей ну, после 10 лет то есть уже 11 12 13 лет это дети могут быть в группе риска и поэтому всегда очень ну, как бы, И я прошу и психологи и школьные и садиковские быть очень внимательными к, этому, к этой категории детей к, этой, к этому возрасту и родителям со своей стороны учителям со своей стороны потому что даже вот какой-нибудь такой маленький звоночек, Например, ну, девочка говорит, я не пойду больше в школу, там лучше умереть. Вот, уже этой фразы достаточно, чтобы маме прояснить причины. А почему? Это конфликт с одноклассниками или с учителями. И если, ну, не дай бог, хоть с теми, хоть с теми, я думаю, никому не хочется брать ну, на душу такой грех. Лучше выяснить, прояснить, сказать ребенку, мы тебя любим, мы всегда тебя защитим. Все будет хорошо, то есть оказать максимальную поддержку. Также оказываются в группе риска ну, те люди, у которых в семье уже был суицид, то есть или из родителей кто-то покончил жизнь, или ну, какие-то дальние родственники. То есть для ребенка это как такой пример: ага, была проблема, и папа это решил так. И когда у этого ребенка уже во взрослом возрасте тоже возникает проблема, он может обратиться к опыту своего папы. Папа тогда сделал так. Наверное, и я могу сделать так. Оксана, запитание до Вас. Как выховать здоровое поколение и каким чином вплинути на то, чтобы, например, дитина не могла допустить даже такой думки? Ну, и, и я бы так уж с таким опасением не относилась к тому, что могут возникать такие мысли. Я не думаю, что это понятно, что это нас пугает, но это не не катастрофические мысли. Так или иначе, каждому человеку в жизни может приходить такая мысль о том, зачем он живет и что есть эта жизнь, а, а что, если бы я не жила, как это, когда я меня не было бы? А, и, а, я тут в продолжение снежанной мысли по поводу детских суицидов хотела бы маленькую такую ремарку сделать, что у детей это очень часто связано еще с тем, что а, именно завершенные суициды детские связанные с тем, что у ребенка нет понятия, что этот процесс необратим. То есть он себе так может фантазировать, что вот я умру и посмотрю, как они там плакали надо мной, как они собирались, как они там значит, пожалеют, что меня не стало. Нет у ребенка понимания, что процесс необратим, что его не будет и уже не будет никогда. То есть у маленьких детей нет еще понятия этого временного конечности жизни. Вот поэтому детские суициды могут заканчиваться. Так а в дорослом увидите еще самое, как вы и пиштов людей покинчиты жить самогубством? Причины могут быть самые разные. Нет единой причины, которая бы объясняла, почему люди совершают суицид. Это могут быть и экономические причины, и, например, выход на пенсию человек выпадает, становится социально невостребован, и как бы жизнь перестает иметь смысл в этой связи, и он не находит другого выхода, как поставить точку на этом. Это могут быть причины, когда я неизлечимо а болен. Я знаю, что лучше, если я умру. Причины могут быть, если бы мы говорили, например, о подростковых суицидах, то это отношения в, со сверстниками, это отношения в семье, где могут быть непонимания между подростком и родителями. На это раздельное На, на Раздельное на Так это могут быть проблемные отношения с педагогическим коллективом в школе также. Вот и суициды несколько помолодели в этой связи. То есть, если раньше мы говорили там 20-30 лет, то сейчас среди молодых людей этот возраст приближается там, до 15-14 лет. От 15 до 22 лет это такой вот... Снежана, будь ласка, а запитание до вас, а кто до этого наибольше схильный, человеки или женщины? Значит, попытки и демонстративное поведение больше склонны женщины, но заканчивают, доводят до конца начатое дело мужчины. Ну вот статистика такова. Потом еще очень важно смотреть вот одних суицидальных мыслей. Ну как бы для завершения суицида недостаточно. То есть если к нам в службу, например, поступает суицидальный звонок, ну, во-первых, мы понимаем, что если человек позвонил, он уже хочет, ну как бы еще сомневается. Во-вторых, мы всегда вот перепроверяем и слушаем. И у человека есть только мысли или уже есть какой-то план? План каким образом? какого числа, в который час. То есть когда вот уже созрел у человека конкретный план, это должно более настораживать. И здесь, ну, как бы уже мы должны быть более критичны и более решать эту проблему более серьезно. С какими проблемами наиболее всего возвращается на телефон горячей линии? Я... Как вы считаете, чьи это первой ластивкой сигналом до того, что люди схильна до этого? Но чаще всего все-таки обращаются э, по взаимоотношениям в семье. Потому что ну, бывает вот такая проблема, там, изменил муж, да? Ну, кто-то там... Ну, пойдет отомстит, кто-то не обратит внимания, а кто-то решит покончить жизнь самоубийством. То есть на одну и ту же ситуацию бывает, ну, сколько людей, столько и как бы реакций. Поэтому, вот, как вы спрашивали Оксаны, да, причины суицидов, их могут быть тысячи, но у каждого он свой индивидуальный, личный то личная причина, ну почему человек ну, до этого дошел. Я сказала, ну, конфликты в семье, любовные проблемы тоже это ну, как бы касается как мужчин, так и женщин. Разводу. Разводы считаются очень, да, как бы такими стрессовыми по ситуации. Ну, вот, например, в детоксикацию поступают там и мужчины, и женщины. И вот как по статистике чаще всего, во-первых, это было в алкогольном опьянении. Mm -hmm. Вот причина ревность, да, вот та же там измена или просто ревность. И если это не суицид, то есть ну, человек выжил, и в беседе с ним ну, задаешь вопрос, в общем-то, они жалеют об этом. Говорят, ну, да, как бы там, я глупо поступил, я был неправ, это того не, ну, не стоило. Да, еще да, на 9 секунде людина, яка решила на это пить, жалеет про те, про эти дії. И вот вы это подтверждаете. Так да. спилкувание людьми и, и клиентами И также мы никогда не знаем, ну как бы мы делаем все от нас зависящее, чтобы человек отговорит, но никогда не знаем, какая именно фраза и какое именно слово человека зацепит и остановит. Потому что тоже вот если ну, делиться как бы историями, mm -hmm. есть просто суицидальные как бы тенденции, то есть человек вот ну как бы… Достаточно на протяжении длительного времени звонит и вот рассказывает, что я бы ну, хотел это совершить, но боюсь. И потом так как-то в разговоре выясняется, что мужчина однажды тоже напился значит, и пошел по улице Харьковской навстречу движению машин. Ну, то есть это была такая игра с жизнью и смертью собьет меня машина, ну и хорошо, не собьет, ну и ладно. Ну, эта история тогда закончилась тем, что, видно, кто-то вызвал отряд милиции, подъехали, его забрали с этой проезжей части и увели. Также вот интересный был случай, тоже мужчина однажды звонил, вот у него такие мысли постоянные, но он так сам себя успокаивает, что вот еще мама жила, жива, вот не сейчас, потом. И делился опытом, что ну, однажды он тоже так всю ночь пил-пил, к этому готовился, вышел на балкон уже. Это было часа 4 уже на ну, утра, то есть везде темно, все спят, и уже как бы вот перед там каким-то перед какой-то секундой вдруг в каком-то доме напротив зажегся свет. Просто кто-то встал, ну, встал, проснулся. Говорит, для меня это такой был щелчок. У меня как бы это включенное окно. Вернула. Дайте, повернула светло в конце Говорит, я как-то вот остановился и вернулся. То есть, опять же, вот суициды, мысли, мысли действительно могут как бы преследовать ну, многих, но еще зависит от ну, сильный Зошних или не сильный человека. Да, человек, да? справиться, не справиться. Вот тоже была... Ну, это старая история. У женщины погиб ребенок, умер, она никак не могла с этим справиться на этой почве. И с мужем они расстались, и работа ее не спасала. И вот она не хотела жить, но и не решалась что-то с собой сделать. И она говорит: ну я, например, могу медленно переходить дорогу. Ну, то есть, понятно, да? Вот. Угу. Это суицид? Нет, это не суицид, но не дай бог, что-то случилось, не, не да. Не да. Не то не это вот поведение, которое. А, и вот мужчина, который шел туда по Харьковской, рассказывал, что иногда я ночью выхожу, ну там, куда-то если вижу какую-то компанию, я могу ввязываться в драки, что-то такое. Ну, то есть вот он ведет себя так, что если его кто-то когда-то, ну, стукнет или что с ним случится, ну, такая игра с судьбой. я так, так. зрозуміла, что большинство клиентов, которые обратятся, они, как правило, еще и в состоянии алкогольного сп'яніння. Чи действительно люди, которые схильны до этого и готовятся вчинити, они, как правило, пребывают в состоянии аффекта? Под не могу сказать, что это как бы ну, массово, но какая-то часть – да. Наверное, это немножко как бы, добавляет смелости этим людям, вот, утрачивает какую-то бдительность и контроль. Потому что ну, вообще человек – это ну, такое существо, где ну, нами движут, двигают инстинкты, и инстинкт самосохранения – один из самых сильных инстинктов по, mm -hmm. по своей сути. И если человек все-таки на это решается, то ну, действительно не по пустяку. Это правда какая-то очень сильная и критическая ситуация конкретно в его жизни. И ну, может быть для совершения этого последнего шага кому-то и требуется ну, вот какая-то смелость, и, человек это решает с помощью алкоголя. У меня запитание: а как развинуть инстинкты самосбережения, каким чином? Если позволите, я не отвечу на вопрос, а так немножко продолжим мы с Снежаной. Относительно того, что выжившие самоубийцы, которые жили, говорят, что да, я жалею о том, что я это сделал, и хорошо, что я там выжил, то тут стоит упомянуть о том, что есть определенный процент людей, которых рано или поздно завершит этот суицид. Был, повторный. Да, повторный и как бы завершенный уже будет. По поводу, как бы возвращаясь к причинам, да, на протяжении существования, всего существования человечества, суицид – это то явление, которое сопровождает его. Суициды люди делали всегда. Это было в доклассовом обществе. Тогда это носило другой, конечно, характер. Тогда это не считалось чем-то таким ну, нехорошим, это не было грехом, не было такого понятия, да, греха. Старики заканчивали жизнь самоубийством, потому что, ну, их нечем было прокормить там, например, да. То есть это довольно-таки распространенное было явление в доклассовом обществе. То же самое мы имеем явление суицидов в античные времена, в средневековые времена, да, отношение к ним менялось по-разному было, да было неоднозначное, но начиная с античных времен, где-то уже такое отношение негативное к суициду идет. С наступлением, ну, это, конечно, с наступлением христианских времен, да, это не сразу, но там шестой век, по-моему, табуируется, вот, относится самоубийство к разряду грехов, самоубийцы не хоронятся на кладбищах вместе со всеми, там иногда их хоронили на перекрестке дорог, там выбивали осиновый кол в самоубийц. Або вот. тилі виставляли э, на обозрение потом уже трупи. А можна взагалі стверджувати, що люди, які схильні до самогубства, як правило, вони вже мали певні психологічні розлади, і воно як сніжником, все э, весь час э, обростали якимись проблемами, замкнутістю. Чи можливо це прослідкувати на на прикладі ваших історій тих людей, які до вас зверталися? Ну, существует определенная категория людей, у которых действительно ну, была нестабильная психика и какие-то были тревожно-депрессивные состояния, которые действительно приводят к суицидам. Но обычно это пациенты, врачей, это те люди, которые на протяжении длительного периода приходят, они лечатся, принимают препараты, им на какое-то время становится легче, потом немножко опять это возвращается. То есть эта категория людей, да, она в группе риска, но она. Она в группе риска, но она под контролем. Эти люди, ну, как-то вот они все-таки понимают, куда им можно прийти и от чего им становится легче. Но это всего лишь да, определенная категория, о которых есть. Ну, психические, скажем так, расстройства. Как считалось раньше, если человек совершил суицид, то это обязательно человек был ну, психически болен. Mm -hmm. То сейчас нет. И здоровые люди да, ну, посещают такие мысли, не это делают. И... Но тем життя весь час развивается, он становится более динамичнейший. Чи варто взагалі при какой-то дребной проблеме звертатися до психолога? Можливо, на, на первый взгляд будет сдаваться, что дребна, на самом деле. Смотрите, да, совершенно верно. На первый взгляд это это какой-то пустяк, с которым человек может прийти. Но если начинать копаться и разбираться, то <laughs> может оказаться снежный ком, и, и в этом коме здесь может быть все. И тогда ну, нужно четко распределить, а с чем был запрос, и работать ну, с чем-то одним, и выходить на какой-то позитивный ресурс. И в этих вопросах могут всплывать и темы суицида, если они, если они существуют. Если нет, значит нет. И, как говорила Оксана, вот, <coughs> про то, что смерть и жизнь рядом, то, в общем-то, ну, как бы по большому счету, да, конечно, психолог ⁇ это не Всевышний и всего лишь человек, который может как-то где-то, может быть, помочь. Но на самом деле, если человек все-таки решил принять такое решение, вернее, принял такое решение, ну, но имеет право. Но мы же тоже не можем его за руки держать. Совершенно верно. И я, я тут поддерживаю, что человек имеет, имеет право, право. И обычно на это они я, да? это делают и не обращаются уже ни к кому. Скажите мне, что Надежда Савченко и то, что она сейчас делает, это не суицид? Добровольно отказ от, от жизни, да. Но даже и курение, и алкоголизм это тоже считается медленный суицидом. То есть человек потихоньку себя убивает. Ну, с каждой причиной надо разбираться. У каждого она своя. Хотелось бы сегодня какие-то вывести какую-то какую какую формулу для того, чтобы зберегти население, все ж таки, врятувати от таких думок, а что-то у меня не вималювается, про нами, ну, как-то так -то складывается розмова. А скажите, будь ласка, когда до вас звертаються пациенты, чи є какая-то фраза, яка, ну, 100% спрацьовує и заспокоює их? Ну, смотрите, фраза не фраза, выход всегда есть, нет выхода только Как говориться із під землі, вже із загробного міра. А так із будь-якої ситуації можна знайти вот, когда говорят, коли меня выход окно, говорю, ні, цей виход ми закалачуємо, туди виходу ні, і чим далі естественно. Все починається з людини, наскільки вона готова в собі перебороти. Але як у, у собі відпрацювати це бажання, цю силу для того, щоб подолати всі життєві труднощі? Я думаю, что если есть желание преодолевать эти трудности, если есть желание как-то менять свою жизнь, если есть ты мотивирован на то, чтобы жить, то это сделать несложно. То есть всегда можно найти и помощника, к которому можно обратиться, и там каким-то другим ресурсам обращаться. Это могут быть и психологи, и психотерапевты, понятное дело, священники, может быть, для кого-то, близкие люди. Каждый случай суїциду це очень індивідуальний случай. Ми кожен раз имеем дело з личностью. Але головне відчути, бути спостережливим до своїх близьких, до друзів і нужну годину опинитися рядом для того, щоб допомогти, чи не так? Так, да, совершенно верно. Ну, так як ми починали цю тему з. С... И мирового опыта тоже, ведь во всем мире эта проблема существует, не только в Украине, и в странах экономически высокоразвитых это существует. И действительно, как, весь мир ищет причины и ищет как бы, какую-то профилактику и способы, чтобы предотвратить это. Ну и как-то так это все... Они достаточно хорошо описаны, эти суициды, да, и какие бывают виды. И какие категории могут быть? Это могут быть и с точки зрения возрастные. И, такой взгляд, и такой. Но тем не менее они продолжают быть, и нет единого ответа, который бы успокоил нас. Как вы хотите успокоиться, что не только в Украине, не только в Сумах, это везде происходит. Все шляхи шикаты особисто каждому. и намагаться идти вперед, да. попри які життєві и проблемы. Наверное, это вовну, внутри человека, во внутренней гармонии от какого-то вот, да, от поддержки родственников, друзей, ведь очень часто мы тоже еще не говорили, вот люди, одиночество толкает людей, одиночество, ненужность, вот я никому не нужен, зачем я живу, что я здесь делаю, для кого, для чего, и человек не находит ответов. Ну вот я уже это говорила, найти для себя ответ. Я хочу сделать суицид, если я не хочу, а что я могу взамен сделать? А я хочу счастливо жить, ну так попробуй, хотя бы попробуй, потому что ну, лучше жалеть как бы я попробовала но у меня не получилось чем ничего не делать искать гармонию и внутри себя и с окружающим миром смотреть положительно позитивно понимать что ну как бы жизнь одна и она нам дала до нас и не принимать как бы решения, не, нам, э, не нам решать когда когда последний день все-таки отдать эту власть Всевышнему Дякую, и за благодарить Его, его. <свят> да, за, за жизнь, за то, что дана эта жизнь, за то, что я могу что-то дать еще кому-то, какую-то радость, пользу в этой жизни. И хочу обратиться ну, к телезрителям. Будьте внимательны к своим близким, берегите своих деток, своих любимых, тех, себя которые рядом. Lazım. Да, себя берегите тоже обязательно за вот такую внутреннюю душевную гармонию. Вот дякую за то, что взяли участие в нашем прямом эфире. Нагадаю, что сегодня мы говорили про суициды, мы намагалися найти шляхи, как не допустить этого. Всем дякую за увагу, берегите себя и цінуйте життя.